Всем привет! Сегодня покажу вам, как пошагово сделать аккуратный стильный черный маникюр с укреплением гелем в форме короткий квадрат. Если вы хотите узнать, как снять гель-лак, правильно обработать ногти и сделать идеальное покрытие в домашних условиях, это видео для вас. Итак, я начинаю со снятия старого гель-лака. Начинаем с снятия старого покрытия. Для этого я использую керамическую фрезу средней абразивности и аккуратно спиливаю гель-лак, не касаясь натуральной ногтевой пластины. Работаю на средней скорости, чтобы не перегреть ноготь. Очень важно не давить и снимать материал слоями. И вот вам совет: если у вас тонкие ногти, оставляйте минимальный защитный слой базы. Итак, давайте поэтапно разберем, как снять старое покрытие. Удалить старое покрытие, не повредив натуральную ногтевую пластину. Что для этого нужно? Аппарат для маникюра, керамическая или кабридная фреза средней абразивности, у меня керамическая с синей насечкой, щеточка для удаления пыли. Итак, что мы делаем? Мы включаем аппарат на среднюю скорость, это примерно от 15 до 20 тысяч оборотов в минуту. Затем аккуратно спиливаем верхний слой топа, затем цвет, затем остатки базы. Но, как я говорила, если ноготок тонкий, можно, если старое покрытие держится хорошо, можно старое покрытие чуть-чуть оставить на ногтевой пластине. Итак, движения фрезы должны быть направлены от кутикулы к свободному краю. Не давим на фрезу, снимаем покрытие слоями. И повторяюсь, при необходимости оставляем тонкий слой базы, если ногти слабые, а база хорошо держится. Также обратите внимание, что я фрезу держу в правой руке, так как я правша, и мизинцем правой руки я упираюсь в свою руку. Главное, не задерживайтесь долго на одном месте фрезой, чтобы не было перегрева. Так как моя клиентка любит всегда короткий квадрат, я также этой фрезой убираю лишнюю длину ногтя. Остальную форму я буду подпиливать пилкой. Итак, следующий этап – это опил формы короткий квадрат. Цель – задать ногтям нужную форму и выровнять свободный край. Что для этого нужно? Пилка 180 гриф и баф. Но я использую пилочку двухстороннюю. Она идет 180 на 240 грит. Подпиливаю я стороной 180, но шлифую ноготок сверху стороной, где 240 грит. Итак, опиливаем свободный край, придавая ногтям форму короткий квадрат. Затем проверяем, чтобы длина на всех пальцах была одинаковой. Следующее. Скругляем острые углы, чтобы избежать зацепов. И потом проходимся бафом по поверхности ногтя для удаления глянца и остатков базы. После того, как мы подпиливаем ногтевую пластину, следующий этап у нас будет аппаратный маникюр и обработка кутикулы. Нам нужно очистить околоногтевую зону, удалить лишнюю кожу, сделать чистый и аккуратный маникюр. Что нам для этого нужно? Аппарат и фреза, пламя и шарик, плюс апельсиновая палочка или пушер, маникюрные ножнички или кусачки и щеточка для удаления пыли. Итак, отодвигаем кутикулу пушером или палочкой. Я работаю пушером. Сильно не давите, чтобы не сделать больно клиенту. Аккуратненько по чуть-чуть подвигайте. Затем фрезой аккуратно поднимаем и отделяем кутикулу от ногтевой пластины. Обратите внимание, как лежит у меня фреза. Я работаю бочком, не уголком. Аккуратненько провожу и снимаю птеригии с ногтя и поднимаю кутикулу. Я вначале прохожусь в одну сторону, включаю машинку на реверс, с центра ноготка прохожусь в сторону. Также могу пройтись по боковым валикам, затем переключаю машинку в обратную сторону и прохожусь обратно. Точно так же прохожусь
под кутикулой, приподнимая кутикулу, и прохожусь чуть-чуть по боковым валикам. В своей работе я привыкла работать двумя видами фрез. Также в своей работе я использую фрезу цилиндр. Я работаю ей точно так же, как фрезой пламя, просто она лучше поднимает кутикулу. Затем нам нужно удалить кутикулу. Я ее удаляю ножничками, можно и кусачками. Хотя аппаратный маникюр можно делать без обрезки, но я иногда практикую обрезать ножничками. После поднятия кутикулы фрезой берем острые маникюрные ножницы с тонким лезвием и срезаем одним движением по линии кутикулы. Не дергаем и не делаем много надрезов. Начинаем с одного края и идем до другого по дуге, повторяя линию ногтевого валика. Итак, переходим к шлифовке и полировке бором или шаром. Это незаменимый в финальной обработке. Как правильно это делать? Используем мелкозернистый керамический или алмазный шар. Работаем на скорости от 5 до 7 тысяч оборотов в минуту. Круговыми движениями проходим по срезу кутикулы, боковым валикам и сухим участкам. Шар не должен царапать ноготь, только мягко шлифовать кожу. И после этого нам нужно удалить пыль щеткой или салфеткой без ворса и обезжириваем ногтевую пластину. Протираем ногтевую пластину обезжиривателем с помощью безворсовой салфетки. Обязательно проходимся по боковым валикам, по бокам и кутикуле, так как часто скапливается пыль. Итак, переходим к нанесению базы и укреплением геля. Нанесла бескислотный праймер, дала 2-3 минуты просохнуть и наношу базу тонким слоем. У меня цель создать прочную основу под покрытие и выровнять поверхность ногтевой пластины. Итак, делаем базовое покрытие, затем камуфлирующий или прозрачный гель для укрепления, тонкая кисть и пилка с выравниванием и лампа для полимеризации. Итак, мы нанесли тонкий слой базы и сушим в лампе от 30 до 60 секунд. Также обратите внимание, как работаю я кисточкой, под каким углом я ее держу, как я провожу возле боковых валиков, как я подталкиваю базу под кутикулу. Я придавливаю на кисточку, она расползается и тогда равномерно ложится база. Можно наносить по одному ноготку и просушивать, или сразу 4 просушить, и большой палец мы наносим отдельно и сушим отдельно в лампе. Итак, после базы, как мы просушили, наносим гель. Я наношу гель капельным методом. На центр ногтя и равномерно распределяем, создавая легкий апекс. Вначале я промазала всю ногтевую пластину тонким слоем геля, затем беру капельку геля, ставлю под кутикулой в центре ногтя и аккуратно его растягиваю по ногтевой пластине равномерно. Затем я беру тонкую кисточку, тонкой кисточкой я довожу уже к кутикуле, к боковым валикам, на торец и равномерно распределяю гель. Также есть метод, можно перевернуть руку вверх ногами, и также гель тогда равномерно сам расползается. Гель мы сушим в лампе от 60 до 90 секунд. Когда просушили гель, с него нужно убрать липкий слой. Я гель не опиливаю, потому что я работаю без опила, он равномерно растекается и хорошо ложится. И затем переходим к покрытию черного гель-лака. Наша цель – нанести равномерное плотное покрытие и добиться насыщенного цвета. Но черный цвет очень капризный. Имейте в виду, что первый слой нужно наносить совершенно тоненько и хорошо его просушить в лампе. Второй слой можно наносить более плотно. Уже подвожу я тогда под кутикулу, под боковые валики. Если вы не можете это делать широкой кистью,
Возьмите тонкую кисть и тонкой кистью подводите под кутикулы и по боковым валикам. Каждый слой сушим в лампе по 60 секунд. Следим, чтобы не было затеков и пузырей. Если требуется, подправляем кистью кутикулы и боков. Следующий этап – это нанесение топа. Защитить покрытие, придать блеск или матовость и завершить наш маникюр. И также сушим в лампе 60-90 секунд. Если есть необходимость, снимайте липкий слой. Готово! Наш стильный черный маникюр с укреплением гелем завершен. Надеюсь, вам было полезно и интересно. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и включить уведомления, нажав на колокольчик, чтобы не пропустить новые обучающие видео. Пишите в комментариях, какой маникюр хотите увидеть в следующем видео. До встречи!